Ло заснування. Вони рахують, що 27 числа було прийнято рішення про створення правого сектору і з цих пір вони є. Слава Україні! Предлагаю начать наш торжественный митинг с минуты молчания по другу Оросту, по другу Сашку Белому, по всем нашим побратимам, которые погибли тут, на улице Грушевского, которые погибли там, на фронте. Слава нации! Смерть врагам! Друзья, ровно год назад мы собрались тут, возле памятника основателям Киева. Ровно год назад наша маленькая, по большому счету, но злая сила показала, на что она способна. Три месяца здесь были непонятные песни, пляски. Нас призывали не поддаваться до так называемой провокации. Нас призывали к мирному протесту в то время, когда озверевший Беркут уже разгонял студентов и пытался потопить, потопить в крови весь Майдан. Нас призывали к мирному протесту, когда Янукович уже планировал и пробовал разгонять Майдан. Нас призывали к мирному протесту, когда три года та власть издевалась над всем украинским. Издевалась над украинским народом, украинским языком, украинской...